всем привет сегодня да не было давно видео и знаете почему за доктора за медика потому что ну я все вам покажу вот почему все за вы звуки нет это звук вообще вообще и это угадайте кто это дракон вот он крыло там было И теперь мне надо его возродить на это надо 20 морковок эм... я не помню сколько то я это в ютубе видел сколько надо всего 40 или 50 чили начали его не буду, его не буду кормить или 17 морселя вот это который так, давайте задание получим. Смотрите, ко купить коробку семян феи. Давайте купим семена феи. И возродим оленя. Кстати, я себе купил, я вам, по-моему, не говорил. Купил себе новый класс, потому что вы можете заметить, что у меня 48 алмазов. Это класс зомби. Я а сейчас не хочу с ним играть, я буду за доктора, за медиком. А эти почему? Потому что там надо, конечно, конечно... Кстати, у меня с и аптечки начинается. Я его опять проапгрейдил. Угу. Сейчас я вот сразу рог прибинтую и ногу полечу. Ну, ничего это... так почему он стоит. Почему он так лагает? А да что, кролик? Почему так лагает? Элин стоит. Нога болит. О, чё... О все лег. Вот это вот можно будет потом спалить. Давайте, блин, мне аптечку сейчас тратить. Я вообще могу прибинтовать аптечку. Ну, он должен, по идее, встать теперь. Я все знаю, уже его воскрешал. воскрешал потому что так раз эм, 100. Он там сидит, короче. Я, наверное, ему дам 20 морковок. О, да, он морковки тоже есть или два супчика или две тыквы короче я так понял ему надо вот как ракут от нуля восстановить до ста процентов то есть видите у меня голод сейчас нормальный то есть, надо, у него сейчас ноль голод и мне надо восстановить до ста процентов как то так это наверное работает Пошлите. Растоплю. Черт, давайте 20 морковок ему нести. А что же поделать? Не, я могу, конечно, волка в тамбах. Но мне не очень хочется. Так, сейчас я... и... Кстати, лучше всего морков... Чего? Прикиньте, там красный сундук будет. Прикиньте? Где тут красный сундук будет ну, я не знаю блин мне показался это красный ну ладно ну это очень редко это ж... башня она спавнится только на вот на пятом на шестом левле. ну она у меня на втором спавнится мне повезло у меня удача большая, ну там мне показался так красный. Багатьяп. Окей, вот. Вы пометили, еще? Что... Там Стэф Ричи с Ванчес Ну, можна цього вбити не тільки статик на росту, не ростуть все дуже погано. Зараз вздох, зараз вдох. Знаєте, що ще? Знаєте що? Треба зараз знайти зброю. Там заспавниться два. Не вовки, а альфа вовки. Нет. Доброе, что он будет моим другом. Тварина. Ну, знаете... Ммм... Эм... Что... Ммм... Эти вот... Не забыл, что там хотелось. Ну я його альфа вовка не вб'ю. Топором там їх буде. Вона ну, бачите, ладно, два буде їх. Мені треба револьвер чи. Чи вем, ну типу не вем. проиграл эту игру, в игру покажу в конце. Да. Я покажу игру в конце. Вот это вот. Ну, то сна... Вот то Снайпер. да, винтовка, короче. Ну да. Короче. А. расцвет Мне, мне требует прокачать костер, то ничего богатый требует нарастут тыквы и и это ничего. Ну, становится просто. Оу. Столько, на него показать. Я не знаю, вот на что стрима. Ваш стрим хочу сделать. Только я не могу разобраться как. Я хочу сделать реально, но не могу разобраться, как э, его сделать. Ну, они же инопланетяне, но... Прям бачите я заспавну все. Интересно, еда может выпустить Я знаю, что не. Ну, вещь. Я не знаю, покращили шанси подінемо. Коли вона є. Мені треба їжа. О, патрони хоч. Не треба. Я тебе б'ю. Мені не треба талант. Він мене зараз бі. О, їжа. Йола, не трохи. Я зараз здох. Не трошу мене. Не трожь мене заросду. Я хоть. Скажіть мені, вам колись в житті випадав красный красный червона скриня на другій дитини. Утики. Вот, крак... я забыл. Зовут там... А, крак... Да, Кракенкид. Вот это. Я не знаю, я набью двух альфа. вот я сейчас снимаю видео, ночью сейчас 22, честно, вот 17 сейчас видите. Кстати, напишите, сколько у кого процентов. У меня вот 80. Да, игру, в которую я играл. Да, я с другом играл. Я ее покажу в конце. Опа. Как? это уже... Это уже третий миш револьвер дали. Он, наверное, нас не будет. Баран не пора Ну, короче, поняли. А там было задание, надо 100 предметов собирать. То есть это как, 50 50 это? А, это хороший топор. Но ну, я им не отобьюсь. Может, выполним, как вы думаете? Я буду весь металл да, топор. Это буду складно. Ну? Так, я пишу фамилию, слышу. Так. Ну, обязательно покажу в конце, обязательно. Вот обязательно. Игра крутая, играть. Я могу даже один... Да, я запишу один ролик, как я буду в ней играть. Я уже то профессионал. А потом покажу вам, что там делать. Ты... Я ты копьё? Ну ты... Ты вообще. Да, знаешь, ну ты же. Что в баф. не я, я сразу Там скажу, що за це не дають ніяку ніякі діаманти. Я хочу зараз пожити. Тут ніс, ну це там. Я зараз дохну, де вовк. Я патрони не буду тратити. Так дайте альфа-волком сдохну. цікаво, а він жаль на більше. От, кстати, тільки я почав записувати, от, ну, я почав записувати, коли у нас стоїть світло. Ну, от, давайте ми додаємо. Чому ти настаєш? Свет вам да, надо сразу убегать, когда... А что? А. Сразу убегаем, сразу убегаем, сразу убегаем до костра. И уберем пушку. Слышите? Поволки. <плёвок> <плёвок> Кипупис. <плёвок> <плёвок> да, у меня надо... Новый... А, я же в конце. Иди сюда, гибни. Була На мене. Його треба тепер відбити від вовків. Я не знаю, чому вони прийшли. Перезарядка. Іди сюди. Іди сюди. Я не хочу вбити. Тепер бачите? Венюха. Прийдемо цю штуку. даю багато, щоб нас то не з'їв. Він пішов в мене лагає. Дивимося каску. Следующее обновление, скорее всего, будет про дракона. Алин запомнит вашу помощь. Э, э, вашу помощь. Э, это может вам пригод... понадобиться тогда. Он будет меня вызывать от кульки. Он приедет, он. Необычный прийде, а він слий прийде. А тепер мені треба до до щт. Я, я хочу виполнити. Вот я тільки завдання, яке зверху. А мені треба його виповнити, чого не... Еще мне треба нужно... зараз э, пещеру найти. О, ми! Не, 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 не! А там же надо забрать. А я, я его палеты не буду А, я же его лута. Квадло. А быть не буду их. Так, Миша, Миша. Так. Блин, мне золотая скрыня треба. Еще то А, ну там культуры что придут. А, ничего. А помню, строг граф. Короче, Він був на базі, я пішов до докладу крафтити оцей хамер молоток. А Олен не прийшов йому допомагати. Чи гра залагала, зависла? Чи я просто там був. Що мені робити, чи ні? Дивіться, як зробити оце легко. что мне делать? А что? Ну все. Так, он не, я не знаю, я не хочу это проходить. работать. А этот вот такой меткий стрелок из игры, которая в конце. Дуже... Будут, хотите, это уже сцена вот все проходит. А что хочешь, чтобы я все прошел? Ну, пишите, что у меня снято там. Могу, я сниму сразу игру. Игру про... Ну, про тюк, которая в конце. А чему в конце? я. я, я, я... А что он <гас> не Не спались! Ты мечай! Люди, ты как Я все разду... Ты, тут еда есть. А вот еще одна еда. Давай, давай ты зараз купим семена. Иди фейчек, и... А. Да, милый. Зараз здесь пробежить. Очень. У него можно кататься. Здесь! Сиди вниз. Я хочу на тут сидеть. Я хочу на тут сидеть. Сиди Не, Я так не буду рыбать. Что <засы> ты, ты куда ты? Бывай, бывай. Жопка куплю у Сколько мы нажимаем? Пи... Пи в часа почти. Сколько? Ну, я не знаю, бачите. Да, видео это. Пи часа почти. Баран, кстати, баран. Зараз на... мы на... Не надо! Потрэба. Зараз мы на бье. Да фея. чтобы она... Нет. Строп. Давай, давай сюда, сюда в дерево. Тара! Помогите! Вы не доводите с гисты. Помню, у нас он через костер пробежал, только ули, и нормально. Не знаю, но еще лутаю. раз выйду. Игра в конце. Видео будет. Видео сто процентов будет. То есть сто процентов. Если там красный сундук, я не выхожу. Ладно, не выхожу. Если у меня отсюда выпадет что-то нормальное, я не выйду. Там топор, например, или топорище да выпадет топор, будет хорошо. Мне хочет есть, мне хочет есть! Иди сюда. А чему тут золотые, а тут? Иди сюда. Ну, ну, зараз. Да. Ты тупый альфа. Ладно. Игру показываю. Вот эта игра. А сейчас будет короткий урок. Самый короче. Пив часа. Да, тоже ладно. во-первых, посмотрите, стоп, э подзыв уровень винтовки. Вот, нажимайте на свою винтовку, нажимайте бел э белую кнопку. И там показывает вот. Я могу вести, А вот, вот показывает уровень винтовки. Видите, у меня синий. Написано рейк, это значит редкая. Вот у тренировка. У меня легендарка. Я могу вам краткий обзор сделать, как я просто знаю. Подождите. Ну. ну, все. Видео по этой игре будет. Всем до побачення. Сейчас. Ну я хочу его смертить. Я еще буду с музыкой играть тогда. Я не могу. Ну я... Все, до побачення.